Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня у нас воскресенье, 21 июня. Первый день, когда сняли все ограничения. Практически все, там за исключением справок для санаториев. Так что, ребят, можете смело приезжать, отдыхать и вот так кайфовать вместе с нами. А я сейчас нахожусь на Маяке. Это у нас Тиньковский пляж. Народ потихоньку подтягивается. Не так много, как, конечно, в обычные года, но тем не менее. Кстати, не люблю маяковские пляжи. Сейчас пройду на Ривьеру. Там у нас сейчас сделали обновление, ее открыли. Ребята заморочились с администрацией. Там прям концепция крутая получилась, ребят. Сейчас сходим, посмотрим. Кстати, кто хочет знать, где у нас в городе самые хорошие пляжи, напишите мне в комментарии, я вам расскажу некоторые секреты. Все, ребят, погнали смотреть Ривьеру. Вот такой получился обзор, ребят. Если понравилось видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал и колокольчик в режим «Все». Если вы смотрите ВКонтакте либо в Инстаграм, переходите на YouTube канал и смотрите в нормальном 4К качестве. Все, ребят, пока-пока.